Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Зовут меня Кулат Валерий, позывной Под, ЮСА. подразделение Сармат при полку Знаете, что здесь за акция происходит? Э -э здесь происходит э -э массовый заход в поддержку принятия законопроекта о приравнению участников да, добровольческих батальонов до участников АТО. Что вы думаете по поводу мнения депутатов и поддержат ли эту инициативу как областная рада, так и верховная рада, которая будет рассматриваться Я думаю, что поддержат, потому что очень много людей, которые воюют и официально не могут оформиться. Это не как бы, по своей вине, а по вине определенных законодательных актов. Но эти люди непосредственно стоят на передовой, они непосредственно защищают нашу родину от агрессора. Я считаю, что ну, не могут депутаты не поддержать какими трудностями сталкиваются бойцы при как раз оформлении таких документов? И как эту ситуацию можно исправить или упростить прием? Ну, бойцы с разными трудностями сталкиваются. У меня вот в частности, я являюсь этническим украинцем, но еще до сих пор не получил гражданство. У меня вот вопрос, я не резидент. Вот у меня основная трудность, из-за чего я не могу оформиться ни в Министерство обороны, ни в другие какие-либо подразделения которые вот, за, принимают участие в антитеррористической операции. Ну а какие самые популярные проблемы могут быть? И, скажем... Ранее возбужденные криминальные дела. То есть мы, ребята, которые вот, в Добробата пошли, это в основном активная часть молодежи, которые э, имели приводы в милицию. И вот эти вот вещи в основном в первую очередь э, влияют. Вторая вещь – это медкомиссии. Не все могут пройти медкомиссию. Человек вроде как бы здоров, но в свое время, в старое время, он не хотел служить в украинской армии, когда это была непонятная армия. Они нашли разные себе заболевания, сделали их, а сейчас это им мешает, чтобы выйти на службу. Угу. Тоже плоскостопие нарисовано и все остальное. Какие вы получите льготы и что, что вам даст? Мы в первую очередь хотим то, чтобы признали нас, то, что мы там находились. Вопрос как бы стоит не в получении льгот. А в получении того, чтобы нас признали, что мы там были. Ну а льгота одна, которая интересует многих. Много ребят наших, которые были там не оформлены, получили ранение. Первое это медицинская захист. по медицине. Всё. Как вы сейчас можете писать состояние как моральное, так и финансовое, финансовое материальное в целом добровольческих батальоне? Моральное состояние оно как было, оно так и будет. Мы всегда были на защите Родины, так и останемся на защите Родины. Финансовая, да, тяжелее, потому что волонтеры, в основном добробаты живут за помощь волонтеров. Волонтеры выдыхаются, война уже идет не первый год. Да, это стало немножко тяжелее в плане обеспечения. Ну, это не влияет на то, что мы там перестанем защищать Родину. Нет, мы ее будем также дальше защищать и также стоять на защите ее интересов. Скажите, а расскажите вашу историю, почему у вас как вы гражданин другого государства? Да, я гражданин Республики Беларусь, а. имею белорусский паспорт, этнические корни мои с Украины, но получилось так, что документы, которые могут подтвердить мое этническое нахождение, это свидетельство рождения отца и матери, они находятся в архивах на оккупированных территориях. То есть это место Донецк, место Симферополь. Вот основная проблема, что оттуда невозможно достать эти документы. У меня есть подтверждающие документы, что старший брат мой родной родился здесь, что шлюп родителей был заключен на территории Украины. Ну, вот документы отправляются завтра в администрацию президента на рассмотрение президенту. Примет решение, чтобы дать мне гражданство, то да, не примет, но все равно это родину свою этническую, где у меня похоронены дедушки, бабушки, я защищать и освобождать, я не перестану. Я а буду искать бы для методы. для таких случаев спорта. принимался отдельный какой-то или постанова? Как недавно же на... Да, вышел. да, да, недавно действует на вас, почему все равно? Но... Я не знаю, пока это как бы принялось, но Прощение еще не вступило. Было... Ну, а. пока еще как бы нету тех документов, и в иммиграционной службе я был не далее, как три дня назад, там об этих упрощениях еще как бы не дали. До них документ еще этот не дошел. Mm -hmm. Ну, любой документ, когда он подписывается, есть время на то, чтобы он вступил в силу. И после этого он уже рассылается по инстанциям и тогда не вступают. Плюс каждому документу должна быть еще Министерством юстиции написана инструкция, как его применять. Чтобы это было законодательно.